Обычно я не делаю таких интро, но сейчас я спускаюсь на сотни метров в пещеру, которая уходит на 5 километров вглубь земли. И хотим мы этого или нет, но как только мы с друзьями коснемся земли, то официально застрянем здесь на следующие 7 дней. Боже мой, какой контент! Делай погромче. Первым делом нам нужно уйти подальше от места, где мы спустились. Зачем? В случае шторма это место может затопить. Вода поднимается, как в океане, и мы можем утонуть. Поэтому мы углубимся в пещеру и разобьем лагерь. Это просто нечто. Вроде так, это нормально словно будет. другой мир. Вход в эту пещеру может Да. жизни. Худшая идея! Хорошо, Мы и через так пару часов еле-еле стемнеет, отпинались если у нас от не будет лагеря, людей, нам конец, сказав, что окей? это Ты ведь не бычки для знаешь, сигарет, а ты опять напоминаю. Не, про бычок сигареты... Про бычок сигареты написала та самая, с которой мы общаемся. Ну хватит, душнило. Ровное место для Там лагеря. Войдя в пещеру, мы наткнулись на достаточно высокий... Так, сейчас слышно Мы вам? наткнулись на достаточно Да, вроде слышно. участок, способный защитить нас Я от вообще тут, наводнения. это, То есть занимаюсь важными идеально для делами. лагеря. Кстати, можно Идеально, это хайпануть сильно сказано. с этой Сойдет, я бы хайповой так темой. Сойдет для лагеря. Остаток первого дня мы На канале. потратили, собирая Вы сброшенные нам расписанные припасы. ведут Каждый рюкзак песка, кило все по 35. И как вы можете видеть, мы потратили около 4 часов, Ладно. Очень сложно О, передвигаться. булыга есть, не чтобы дотащить все это до лагеря. Подожди, дай я тебя замуючу, потому что да. Да-да, все хорошо слышно, но я не Мяу, могу. за что? Итак, у нас тут есть свет, припасы, наконец-то, Ой, в спасибо, лагере. А Настя. если направить камеру туда, там уже темно. Ушел весь день. Мы организовали самый минимум для лагеря. Просверлили отверстие для веревок. Ухватись и подтянись. Похоже, веревки выдержат гамаки. И с нашим гидом по выживанию Джоэлом мы повесили гамаки. Эта тонкая веревка держит мой гамак? Ага. Поужинали и приготовились к очень холодной первой ночи. Если честно, гамак намного удобнее, чем я думал. Эй, Боже, Ой, почему боже, у меня маг. голова такая большая? бро? Возвращение. эта пещера длиной 2,5 километра, Не знаю, а это мы легенда разбили сейчас лагерь или нет? практически у входа. Завтра нам предстоит... Все-таки полноценный сотрудник Беста был. Поэтому ну, тут фиг знает, легенда или нет. много исследовать. Как вам спалось? Ужасно. Никак. Здесь очень странная среда. Сверху на нас постоянно капает вода. Мы натянули над собой брезент, но вода все равно попадает в гамаки. У меня идея. Давайте сделаем нормальное укрытие. Предлагаю скрепить тенты, чтобы мы не мокли, пока спим. Это просто гениально. Я не просто ютубер, ясно? Мой гамак вот здесь. Вы серьезно? Я сегодня так проснулся. Мы не сразу поняли, но эта яма глубиной почти 12 метров. И пока мы с Шоном начали работу над супертентом, Мак и Карл отправились посмотреть, насколько опасна Спасибо, эта капец, яма. Видишь чат гамак небольшой, но наверху? дружелюбно, Вот приятно где я спал, познакомиться. посмотри. Ой, тут, А раз- Оля, пока тебя не было, тут чатик формировался у меня эти несколько дней. Вокруг все одинаковое, из-за чего, вероятно, за нами трудно наблюдать. На этой карте можно увидеть наш лагерь и то, как далеко они от него отошли. Ладно, Мак, удачи, бро. Это безумие. Пока ребята исследуют мир, нам с Шоном нужно работать над лагерем. Почему тут спальный мешок? От него пахло мочой. Урок номер 1. Не бери спальник на прокат. А зачем мы взяли Не их на знаю. прокат? Почему мы их Ну. просто не купили? Мы скрепляем тенты вместе, чтобы сделать один мегатент. Вообще Ничего прикольно. так. Начали, типа, ачивки из Майнкрафта тут добавлять Такого? в монтаже. Ага, я просто доверяю веревке свою жизнь. А тем временем Мак и Карл все еще были в яме. Боже мой, Мак. И в конце концов они добрались до дна. Эй! Мы же должны работать над лагерем! Мы хотели показать, насколько он опасен. Просто не падай! Это дело навыка. А, окей. И хотя им нужно было возвращаться, Карл и Мак решили проверить, как глубоко они могут забраться. Бро, это просто безумие. Думаешь, эту реку можно перейти? Но эти двое Не не знаю, знают, что река вообще протекает по как им всей пришла эта пещере, идея, а типа, это выживать значит, что именно нам в придется пещере. провести в ней какое-то время. О, вот Что было бы, если бы они не смогли выбраться из ямы? Во-первых, не выпустили бы ролик. Во-вторых, был бы всемирный траур. и они. Ага, Скажите, что еда готова. приготовили. Все так. Новый дом, не так ли? Верно. Теперь у нас есть крыша. Воу! Вы правда постарались. А кострище мы перенесли в эту маленькую пещеру. Как вам?
Тут теплее. Уютно. Эти скалы удерживают здесь тепло и блокируют мочу со скал наверху. Это не моча. А как по-другому? Ну не знаю, может дождь или типа того. Но это не дождь, Да это нет! скала. Подними камеру. Облака видно? Нет. Максимка сейчас. Что там? Ладно. Видно скалы. Это не дождь. Каменная моча. Каменная моча. Что? Ладно, моча. Хорошо, это моча. И после гораздо более сухой ночи мы решили попросить Джоэла, нашего эксперта по выживанию, помочь нам добраться до конца пещеры. Пещера! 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 Посмотрим, как глубоко мы сможем забраться. И имейте в виду, что мы все еще находимся в самом начале этой огромной пещеры. И наша цель пройти ее до конца, не умерев, конечно. Боже мой, это крутой спуск. Это еще ничего. Мы идем вглубь пещеры. Так, парни, втяните животы. Вот где будет тесно. Не думаю, что я пролезу. Как будто у них там новый монтажер появился. Прям лютый. Так. По мобам. Угу. Что интересно в исследовании пещер, то, что в одну секунду ты еле протискиваешься через щель. Боже, как Ой, же... прям тут дизлайков накидывают из-за разоблачения. Прям, ну, ужас. Тесно. какой. А в следующую Да ты что уже ты. в огромном зале. Чтобы увидеть его Да целиком, что? нам пришлось сделать вот так. Боже мой! Теперь хоть что-то видно. Это круто. Он такой яркий. Бро, смотри, как круто. Так ярко, что смотреть больно. Я словно слепну. О, нет! О, нет! Сейчас я понимаю, что мы зря его потратили. Веди нас. Итак, мы продолжили путь. Смелее, там наверху отличная выемка. Потом можно поставить ногу Да, вот да, сюда. это после разоблачения Да, такие. да, отлично. Джоэл, лучший гид по пещерам. Пока все живы. Так, парни, тут начинается самое интересное. Что? Что это? Итак, надеваем гидрокостюмы. Мы идем купаться. Вчера Мак и Карл шутили об этом, но остальная часть нашего приключения пройдет в ледяной реке. Боже Вообще, мой, как, по-моему, в ледяной реке там Гидрокостюмы купаться, единственное, так, что спасет от переохлаждения. Зачем мы это делаем? Такое бывает раз в жизни, нет? Потому что после этого ты умираешь. Итак, чтобы достичь конца пещеры, нужно прыгнуть в реку, преодолеть пороги через крошечное отверстие в скале и аккуратно протиснуться в него. Не торопитесь, вас немного отнесет назад течением. Ладно, я лезу в реку. Вам нужно идти вдоль стены слева. Какой холод! Ты сможешь, Джимми? А! Не уверен, что пролезу! Джимми, тебе нужно вытянуть себя из воды. Кстати, Оля, Боже можешь, мой! Самое можешь в безумное в Discord этом, пойдем, если какой холод! хочешь, можешь, Что помимо и- холода, ты целиком в ледяной воде, и держаться за скалы становится невероятно трудно. А, боже мой, это была жесть! Мак, Карл, давайте сюда! Я боюсь, бро. Ты сможешь. Иди дальше. Смотри, как это круто, чувак. Было сложно, но это ничто по сравнению с тем, что ждет нас впереди. Мы прошли! Пещера, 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 Эй, пещера, парни, пещера. мы 10% прошли. А значит, мы только начали эту экспедицию. И осталось Да, еще более сумасшедшие 2 километров, люди. чтобы добраться до конца. Как видите, здесь постоянно идет дождь. Поэтому я делаю уютное место, где можно потусоваться и не мокнуть. Интересно, что было бы не построить это? Уверен, они бы просто спали кучей на мокром камне. Жалко, конечно, что... Важно пропустил. продолжать Сейчас я двигаться, тоже пока вырублю, тела например. мокрые. Тоже не кайф Температура вообще. будет быстро падать. Знаю, последний раз у нас свет отключали прям, ну, несколько лет назад. Почему это так сложно? Хуже всего то, что каждый сантиметр, что мы прошли, нам придется преодолеть обратно по пути в лагерь. Следующее препятствие может и не вода, но это не значит, что оно проще. Это паутина? Паук? Я не вижу паука. Значит, он уже на нас. Он на тебе, он на тебе. Ненавижу вас. Эта пещера, как наше видео. Чем дальше Я идешь, тем тут могу сложнее там даже становится. прожить. Честно Да нет, говоря, спасибо за не будь у нас предложение, но я Джоэла, уже скоро я ложиться бы уже буду. умер. И через Сколько 3 времени? часа Джоэл сообщил нам плохие новости. Ну, у нас Вода тут сильно почти поднялась, 10. и у нас мало времени. Придется повернуть назад и идти в лагерь. Я не согласен. Нельзя спорить с экспертом по безопасности. Я не согласен. Увы, решать не нам. Оказывается, мы слишком долго снимали и играли с сигнальными ракетами. И теперь нам придется попытаться выполнить эту миссию в другой день. Шон, мы здесь!
Что ты делал, пока нас не было? Надеюсь, теперь никто не промокнет. Я и не знал, что у нас есть гирлянда. Да, круто, правда? Увы, сегодня мы прошли только 20% пещеры, но помяните мое слово. В другой раз мы дойдем до конца. Там будет, скорее всего, вайбово. Прям так сыро. Сомневаюсь. Этого не будет. На 4-й день мы, наверное, отдохнем, а на 5-й попробуем дойти до конца пещеры и увидим, что там. 3-й день был очень веселым. До завтра. И после 3-й ужасной ночи в пещере, на следующее утро у нас на уме было только одно. Горячий душ сейчас реально спас бы мне Тебя, если что, плоховато слышно, за мастурбистом почти не разобрать. жизнь. Бро, принять душ было бы круто. Подожди их сейчас. Принять душ было бы круто. Подожди их сейчас. Принять душ Ну было я бы круто. тихо говорю, так спокойно, блин, ща. Вот так должно говорю, так спокойно, блин, ща. Вот так должно говорю, так спокойно. Ой, сейчас прям тут повтор звука идет. Я не мылся уже 4 дня! Как вы понимаете, принимать душ в пещере непросто. Пришлось идти обратно до места, где мы спустились, чтобы добраться до русла реки. Сейчас я должен буду меня... Ну, Я лучше чувствую слышно. мозг. Я раньше не чувствовал мозг. Я лоб обморозил! Высушим голову Ага, дроном! Сюда, дрон! Стой, стой! Реально и работает. началось хаос Кому нужен чата. фен, когда есть дрон? И вот, высушив голову, мы с Джоэлом начали планировать маршрут. Что это, Джоэл? Это карта пещеры. В прошлый раз нам пришлось остановиться из-за быстрого течения, но дожди стихают, так что завтра у нас может появиться шанс добраться до конца. Это будет нечто. Сначала нам нужно пройти те же пороги, что и вчера. Прыгнуть с огромных утесов и избежать острых скал. И если мы сможем пройти все это, то наконец-то доберемся до прекрасной пещеры светлячков. Не рассказывай, как она выглядит. Не Пусть собирался. это будет сюрприз. Думаешь, у нас получится? Нет, не получится, они... Давайте без этого. Мы все доберемся. Тщательно Честно, не спланировав получится, маршрут, мы просто отдохнули и никто не сделали выжил, S'mores честно, и без Feastables, помощи. чтобы восстановить силы. За нас! Джоэл впервые попробует S'mores и Feastables. Ну, Джоэл, как тебе? Вкусно. Джоэл одобряет. Джоэл, одобряю. Почему мы раньше не достали шоколад? Так в 10 раз веселее. Парни, серьезно, если вы никогда не ели S'mores и Feastables, вы многое теряете. Завтра мы исследуем Очень всю много. пещеру. До встречи. Feastables говно. Невкусный шоколад вообще. По сравнению с нашим обычным даже Альпенгольдом или обычной Аленкой вообще. Мы постарались выспаться и подготовиться к завтрашнему путешествию к концу пещеры. Мы идем в одно из самых опасных путешествий в моей жизни. Благодаря опыту 3-го дня и тому, что мы меньше снимали, мы 4 продвигались человека на гораздо быстрее. мастурбисте вообще. О, вода холодная. Как и в тот день, бро. Мы соберем ее покашем пока. Ну, что там, я коплю мобов. И стоит он 1000 рублей. Ну, я покупал за 1500. Одну штучку. Поэтому, ну... Молодец, спокойно. И чтобы повысить шансы на выживание, помимо Джоэла, мы взяли с собой еще одного эксперта. Я тоже Здесь охренел мы обертку, хотя... остановились в Не третий знаю. день. Что Я скажешь, что-то уже давно Вадим? не видел. Эту обертку. Может, ее выкинули. Я не знаю ее. Движемся гораздо быстрее. Позади Надеюсь, она не кромешная выкинута. тьма. Куда нам идти? Тихую. Проход становится уже. Ага. Течение сильное. Так что мы будем карабкаться вдоль стен. Вот так. О боже. Прыгай на ближний камень. За углом есть еще пара камней, за которые можно ухватиться. Здесь так темно. Я одна не чувствую. Мои ноги сейчас не касаются земли. Поскольку ноги не касались земли, это означало, что отпустимые руки нас могло унести сильным течением прямо под нами. Джоэл, что нам делать? Я бы схватился вот здесь. Окей. Надежно? Я не вижу, куда иду, Джоэл. Меня уносит течением. Что мне делать? Заберись туда. Там будет гораздо спокойнее. Мне лезть сюда? Ага, в дыру. А? А? Да, отлично. Это, наверное, самое безумное, что мы делали. Мы забрались в пещеру глубже, чем когда-либо, и приближались к нашему первому серьезному препятствию. По сути, вода циркулирует, так что если упадешь, тебя унесет на дно и будет держать там. Если мы упадем, то умрем? Да. То есть смерть не исключена? Я не знал, на что я подписываюсь. Отлично. Да. А, так, теперь ногу сюда? Да, верно. Хорошо. Спелеология сложнее, чем кажется. Видна сила реки, ведь она создала всю эту пещеру. И, кстати, мы не такие сильные, как пещера. Я едва ли сильнее человека. Но, к счастью для нас, вместо Карла экспедицию возглавляет настоящий мститель — Джоэл.
И чтобы доказать, какой он эксперт, этот парень решил пофлексить перед нами, прыгнув с обрыва. Сумасшедший. О, боже мой! Ты псих! Кто-то еще псих! Уверен, кто-то из вас захочет. Он Я всех псих! Ты правда хочешь прыгнуть? Ты о чем 3 вообще? Конечно, я плюс сейчас раз. Среди 6 он тут единственный. прыгну. Давай, Джоэл! Удачи, Мак! После всего, что Джимми заставил меня пережить, это не так уж и страшно. 3, 2, 1! О, да! Ты прыгнешь? Нет, нужно идти, иначе мы не дойдем до конца. Боже мой. Мы идем против течения? Почему всегда против течения? Идея купить шоколадку Аленка, привезти в США, поменять упаковку на дядюшка Бен и продавать. Ой, у них там нет дядюшки Бена, у них там Йоршис. Или как там, Йоршис и Фистебл. Да тем более ты тут фиг получишь визу в США. Может поплыть по течению? Тебе нужно до хрена документов иметь для этого. И иметь хорошую удачу. Может сдаться? Под водой очень острые камни. Их не видно, так что смотрите под ноги. Боже мой. Снова стало глубоко. Я не могу. Ногам нужна опора. И Бу-бу-бу, Паша духотища. Сама такая. если острых камней было мало, то казалось, с каждым шагом, что мы делали... О, бро, я ничего не вижу. Ужасно. Я жду Пещеры становились с обменом темнее, шоколада. теснее и такими безжалостными, что мы начали сомневаться, сможем ли мы От кого влог ждешь? вообще добраться до финиша. Изматывает. Пещера станет намного сложнее. Нужно вам кое-что показать. Джоэл, можно твой рюкзак? У нас более вкусный Спасибо. шоколад. По Знаешь, факту. что ты нес? Даже И самый что обычный же я не нес? Новые... Даже дешевый Mr. Beast шоколад Lab наш Swarms. в разы Признаться, после вкуснее. того, что я пережил за последние 5 часов, я был не в состоянии рассказывать вам о них. Но через месяц я построил декорации пещеры, надел бейджик Джимми из будущего и сказал: это Джимми из будущего, и я расскажу вам о моей новой линейке игрушек Mr. Beast Lab Swarms. Это коллекционные игрушки с более чем 119 уникальными персонажами, которых можно собрать. И самое крутое, чтобы узнать... Так, сколько там еще мобов? Опа, опа, опа. Неплохо. Что за персонаж вам попался? Нужно налить воду в пробирку, встряхнуть ее, и он появится прямо у вас на глазах. И чтобы все показать, я создал гигантскую пробирку в натуральную величину и наполнил ее водой. Вам не нужно столько воды, просто пробирка Ну, гигантская. это продукт Итак, Беста. теперь она наполнена водой, и Мак немного принципе, ее встряхнет. Тем более, О, ее ты о, фиг купишь. Я поэтому, хорошо встряхнул? Какая Думаю, разница? достаточно. Какая Затем вливаете разница? воду, Джоэл. Сейчас хочу звук проверить. Вливаете воду, Джоэл. Сейчас хочу звук проверить. Вливаете воду, Джоэл. Сейчас хочу звук. Ладно. Будь добр. И вы узнаете, какие два персонажа вам достались. Вот самый редкий гиперхром. Их всего 1000. Джоэл, забирай. Спасибо. А ты этого. А Карл у кого? У меня всего 2. И помимо свормов, мы также сделали фигуру. Потому что мы сейчас Беста смотрим, кайфуем, копим мобов, чтобы их убить. Вот поэтому сейчас их немного. Ну, сообщений. Пока обсуждать мало что есть. Пока немножко кайфуем, отдыхаем который, как и свормы, от круто игры. появляется при покупке. А где их купить? Рад, что ты спросил. Игрушки Mr. Beast Lab продаются в магазинах игрушек всего мира. Они уже в продаже. Попробуйте. Неправда, не всего мира, у нас нет таких. И после очередного изнурительного похода по пещере мы наконец-то добрались до пещеры светлячков. Надеюсь, это... Лаш Кейвс в реальной жизни? ЧЗХ. Я просто сказал шутку, но это в запретках. Ну, не надо. Так, подождите. Мобы. Запустились. Да ё-моё. Это того стоило. Итак, команда, добро пожаловать в пещеру светлячков. Вау! Черт возьми! Это безумие. Чувак, мы не на земле. Все эти огни созданы крошечными биолюминесцентными светлячками. Это похоже на Млечный Путь. Вау! В этот момент я понял, что это стоило тяжелого пути. Добраться до светлячков определенно стоило того. Но наше путешествие еще не закончилось, ведь нам нужно было еще вернуться в лагерь. Уже почти 6-й день, Вообще. их все нет, а я вымотался.
кайфует этот чел, я забыл, как его зовут. Не знаю, смогу ли я уснуть, просто беспокоюсь, что их так долго нет. Обратный путь намного легче, мы просто плывем по течению. А раз вы уже видели наш путь, мы пропустим обратную дорогу. Но серьезно, путешествие заняло очень много времени. Настал 6-й день, когда мы вернулись в лагерь. Шон! Шон! Как дела, парни? Я уже начал волноваться. 6-м днем! Тебе 8 вечера? Ну, уже 9. Уже 9 вечера. Не, это оказались не Лашки, сейчас Варден вылезет. Ой, кстати, это Deep Dark Fantasies. Что у нас хватило сил, это отогреться у костра и Это да, наконец-то Deep Dark поесть. Fantasies. Это был очень насыщенный день. Увидимся завтра, или может быть сегодня. Сейчас 6-й день. Может сегодня? Не знаю. Несмотря на то, что я был физически уничтожен после нашего мучительного долгого похода, я никак не мог уснуть. Я провел 7 дней в одиночной камере, 7 дней заживо похороненным, 7 дней на плоту. И, честно говоря, Ё-моё, я прям веки... Ой, прям какие веки эти. Вены видно у него, прям постарел за эти 7 что дней. это сложнее всего. Ты постоянно мокрый и замерзший. Я все время ударяюсь о эти острые камни, и это больно. 90% времени в этой пещере это мучение. Но, если честно... Йоу! Карл, ты меня видишь? Это самый яркий фонарик в мире. В этой пещере бывает весело. От покорения порогов в 90 метрах под землей до того, как мы с парнями смеемся в гамаках. Все страдания того стоят, потому что в хорошей компании... Пошумим, как киты! Эта мокрая, холодная, каменистая, ужасная пещера может легко превратиться в самое прекрасное путешествие в жизни. Мы не можем уйти, пока все не соберем. И когда я говорю «все», я имею в виду «все». Уходим отсюда. И вернувшись ко входу в пещеру, там наверху так хорошо! Мы сделали Джоэлу еще один сюрприз. Прежде чем уйти, Джоэл, в знак благодарности мы дарим тебе 50 тысяч новозеландских долларов. Ничего себе, вот это подгончик. По 10 штук за каждого, кому ты не дал умереть. О боже, спасибо большое, Джим. Мы любим тебя, Джоэл! С этим разобрались, Я уходим! ты провел в пещере 7 дней. Я бы, наверное, вообще не проводил время в пещере, а если так, то... Да я хз, я... не знаю, не проводил ни с кем так время в подобных, там, не знаю, местах или даже похожих местах. С тобой, ну, я с тобой не был на таких путешествиях вообще, поэтому я не могу оценить, с кем я мог бы. Ну, я был бы не против. Допустим, следующий год, если в то же время в конце июля, я надеюсь, в конце июля у меня ничего такого не будет. В следующем году я поехал бы на острова. После 7 долгих дней! Ну и в пещере тогда. Но все равно вдвоем будет тяжело выживать. Обычно... Ой. Короче, по длине небольшой ролик, но максимально скучный один. Прям реально. Скучный.